У роботі педагогічної конференції взяли участь більше тисячі освітян регіону. Звертаючись до присутніх, Олександр Вілку зазначив, що президентам визначена чітка мета. Через 10 років наша держава має увійти до двадцятки провідних країн світу, а система української освіти і науки повинна скласти гідну конкуренцію на світовому ринку. За останні два роки Дніпропетровщина отримала найпотужніший імпульс у розвитку, зокрема, й освітянської галузі в області реалізуються масштабні проекти, які мають підвищити стандарти і якість освіти. цель – это создать современного, образованного человека, который конкурентен в сегодняшнем меняющемся мире, начиная с детского садика. За 2010-2011 годы, всего за два года, открыто 59 детских учебных заведений дошкольных и 200 групп в работающих садиках дополнительно. Это позволило создать более 6 тысяч детских мест. В этом году мы открываем 32 детских садика, еще дополнительных 59. И в этом году мы, безусловно, полностью выйдем на обеспечение каждого ребенка местом в детском садике. Очень интересен IT-проект 3D детский сад. Все 927 детских садиков в нашей области имеют свои сайты и находятся на едином освитнем портале. Каждый родитель может, зайдя на этот осветный портал, первое, провести виртуальную экскурсию по детскому садику. Смотреть, в каких условиях ребенок будет играть, кушать, какой, какие игровые площадки и так далее. Плюс вся информация необходимая. Очень серьезные проекты у нас в среднем образовании. Значит, в прошлом году мы, электрон, мы эффективно ввели в эксплуатацию первые проекты. Это был электронный дневник. Электронный журнал, электронная э, виртуальная библиотека. В этом году мы пошли дальше. Ввели серьезный проект с 1 сентября электронная школа. Это отдельные курсы для отдельные курсы, отдельные уроки для детей с особыми потребностями. То есть это равный доступ до образования самого высокого уровня. В этом году мы полностью перестроили логистику школьных автобусов. У нас 100% школ в сельских районах обеспечены школьными автобусами и бесплатным подвозом и родителей, и учеников. Вот в этом и учеников, и учителей. Вот в этом году мы установили полностью систему GPS-навигации на каждой из школьных автобусов. Это тоже все замкнуто на единый портал. Родители могут видеть, где находится автобус, куда едет его ребенок, как он едет. И таким образом значительно повысилась безопасность дорожного движения. Проекти, які реалізуються в області, отримали підтримку й на державному рівні. До початку нового навчального року за підтримки президента країни Віктора Януковича, уряду та міністра освіти, науки, молоді та спорту України Дмитра Табачника, 83 школи області, зокрема і кривого рогу, отримали 1245 сучасних комп'ютерів для оновлення технічної бази. Дніпропетровська область абсолютний лідер по іт технологіям Це дійсно факт. Це єдина область, де всі 100% школ. области и учебно-воспитательных комплексов, то есть начальная школа, детский сад, полностью подключены к интернету. Уникальный управленческий электронный проект Днепропетровска – это когда все школы в управленческом едином портале видны. И наполняемость, и учебный процесс только в зависимости от степени доступа. Ученики, родители имеют право доступа на страничку своего ребенка или ученик на свою страничку, классный руководитель на страничку своего класса. Директор школы, естественно, может интересоваться успеваемостью всех э, учеников своей школы. Следующий проект это э, Днепропетровск и еще ряд крупных промышленных областей. Это единственные наши пионеры, которые имеют э, сайты все школы и все детские садики. Интересный еще очень проект на Днепропетровщине это электронная школа для всех. Это абсолютно, так сказать, снимает проблему доступа э, детей с особыми физическими э, возможностями и с проблемами к образованию. Кроме того, это поможет локализовать эпидемические какие-то проблемы. Почему? Потому что часто болеющие дети могут зарегистрироваться и получать эти уроки. В рамках освітньої стратегії президента України у 2012 році, в порівнянні з минулим роком, бюджет усіх рівнів на освіту в регіоні на 600 мільйонів гривень. Збільшення фінансування є реальним внеском влади в реалізації освітніх проєктів у регіоні. До педагогічної конференції була підготовлена виставка досягнень освітян регіону на тему Початкова школа на Дніпропетровщині впевнений старт. На виставці педагоги області представили результати реалізації національних та регіональних освітніх проєктів.